Ребят, всем привет! Мы сегодня с братом помоем свои тачки. Сначала сейчас зайдем в магазин, разменяем косарь, потому что у нас мельче денег нету. Вот, а на мойке там принимают по 50, по 100. Одеваем пацаны маски, потому что в магазин не пускают без них. Кузнецов? Есть у вас такой? Какой-нибудь сладенький может. Как персиковая. Можешь простой взять? Да, вот это возьми. Нет, маленькая какая-то. А вон, возьми акву минерале. Вот эту? Да, 2 литра. Вот, купили такой вот минералочки. Все. Сейчас брат подкачает колесо на жиге. Мы, кстати, поставили задний бампер новый. Такой же с дырками, как у нас был до этого. Только поровнее он уже. Не такой уж кривой. Хотя все равно здесь какая-то вот... Как-то его перекашивает. Я не знаю почему, но чуть какой-то перекос на нем есть. То ли это из-за этих вот кронштейнов, вот этих вот металлических креплений. Я не знаю почему, но чуть его все равно перекашивает. Вот. Ну ладно. Сейчас что, значит, колесо будешь подкачивать, да, пока? Кстати, ну то с тем бампером что он будет делать? Надо его разыграть. Ну, кому он нужен? 3 подписчиков. А что там она хоть насколько спустила? Вообще, но он не показывает. Он что-то неправильно показывает. Мне кажется, он нормально накачан. Я вот смотрю на ощупь что-то как-то. Он вообще не показывает этот манометр. Он прыгает. Видать, слово. Колесо. Да не, все, мне кажется, хватит. Все? Да. Я пойду чирик заведу пока. Сейчас, пацаны. Вот он наш чирик. Так. Водичку назад кинем, пока сейчас заведем машину. У меня, видите, тут бляха-муха доллар висит. Конечно, не настоящий, но пахнет хорошо. Сейчас, в общем, ребят, что? Поедем сейчас мы сначала первым делом на заправку. Заправимся. Вот, и потом тогда уже будем направляться в сторону мойки. А ты что, все? Ты все на Газпром? Да, на Газпром поедем. Ну да, ну давай, короче, ты езжай, я за тобой. Судя по облакам, ребят, как-то тучи какие-то ходят у нас, я не знаю, будет ли дождик или нет. Как бы не было такого, чтобы мы помыли свои тачки и дождик как назло пошел, блин. Вроде бы мы смотрели по Яндексу, ничего не передавали сегодня, хрен его знает. Ладно, тут мы в небольшую пробку попали. Не знаю, успеем мы проскочить. Сейчас здесь светофор, кстати, очень быстро работает. Может, не успеем с первого раза проскочить. Подъезжаем уже на заправку. О. Спасибо. Ну что там? Да нормально вот Все? Да. Четко? Что, все На на мойку. 95-го в жигу заправили. Все нормально, бляха-муха. Четко. Смотрите, пацаны, какая 12-очка купешная. Блин, состояние, кстати, неплохое. Не знаю, как в других городах, но в Москве вообще мало купешек 12-шек осталось. Либо они есть, но они очень дорогие, там по 100 с лишним косарей. Подъезжаем мы уже к мойке. Ну, там, брат, ё-моё, что здесь за асфальт? Что за хрень?
Поставим пока сейчас здесь, я думаю. Посмотрим, что за дорога. Что-то здесь вообще какая-то херовая она. А что, мойка не работает, что ли? Где только посты? Только дальние? Да, Блин, капец. Это что, все на мойку? да. Блин, ну это... Я не знаю, есть смысл тут ждать? Да, конечно, нету. Смотрите, какая очередь на мойку. Это просто жесть. Блин, как они не кстати делать начали. Что, охлаждаешь? Да. Ты давно приехал-то? Не, вот, я тут недавно, я там доехал чуть-чуть. Китачка, да. Где? Там прикольное место нашел. Где? А вот там вот вниз спускаешься, и там остановка, и полное место. Вот Да? в этом, да. Блин, ну и что делать тогда? А куда еще есть? Ну, смысл только, есть вариант только поехать на тот, где мы мыли в этом, в подземную. Ну, там ты можешь цепануть этим. Я что, заезжал же? На Жиге? Да. Заезжал? Как же? Ну что, тогда поехали на этот, Поехали на ту тогда. подземную тогда, да. А что, будем на пятак будешь заезжать? А там нет, там, я не знаю, там люди. Встречаемся там. Да. Не подфартило нам на этой мойке. Поедем тогда в подземную. Мы уже на ней мыли. Но если там, конечно, будет тоже много машин, мы тогда сегодня не будем, скорее всего, мыть. Вот. Лучше тогда, блин, в следующий раз приедем. Помоем. Бля, ну четко, четко. Еще зимняя резина, правда, у нас сзади стоит. Она сейчас, конечно, не так уж хреново на ней дрифтить по асфальту. Что-то тут раз мы переобули Жигу на зиму, и мне кажется, что рановато. Мы переобули, снега ни хрена не было. Погода была уже как на снег, и передавали, что будет снег, а в итоге, короче, его и нет. Сейчас приходится на зиме ездить. Кстати, хорошо, что я еще челик не свой не переобул. Я еще до сих пор на летней езде, но скоро надо будет тоже, пацаны, переобувать. Но мы здесь бочком не сможем, конечно, на ПП раздать. Брат, ни хрена он там уехал уже так быстро. Мы приехали уже на мойку. Машин, как сказать вам, очередь есть, конечно, но брат уже стоит в очередь, занял, а я еще только подъехал. Получается, что брат раньше приехал, вот, и поэтому он раньше помоет, а за братом еще до хрена машин стоит, поэтому я думал, что сегодня, наверное, черик мы не будем мыть. Я его помою тогда в следующий раз. Сегодня помоем только Жигу брата и все. Что там, много народ-то? Ну вот, рука. Ну да. Короче, Жигу помоем, а я черик не буду мыть. Да. Потому что еще так, там сзади я таксист занял место. Ну, он стоит. Еще придется мыть долго. Короче, еще надолго. Нормально так смотрит. Да, Жиг, кстати, нормально, четко смотрится. Ну, фоткаешь? Да. Сколько у нас народу получается? Вот. Ну ладно, будем ждать. Сейчас, короче, помоем Жигу брата и поедем. Тогда мы еще... Куда мы с тобой? На яму хотим? На яму, да. Заедем еще мы на эстакаду. Посмотрим, что там. Какой-то у нас там стук в районе коробки появился. Да, назад чуть-чуть, дай. Блин, лампочки ярко светят. Ярко лампочки светят. Вообще офигенно. А ты глушить не будешь? Там еще народу много. Еще два человека, еще три машины. Что, помоем сейчас и на ям поедем, да? Да, съездим на яму, посмотрим просто, что там может быть вообще. Ну да. Смотри, здесь пены сколько. Смотри, сколько пены. Смотри, сколько воды. Ну что, а коврики будешь мыть? Не, коврик не был, они у меня чистые. Тут по 10 рублей принимают.
У тебя есть 10 рублей? Есть, да. Мне кажется, это мало будет. Мало? Что там, покажи, все по бабкам. Докатились. 20 рублей. 20? Да. Блин, Нормально. блин, у меня тоже мелочи нет. Ну ладно, а тут только 50 рублей тебе все равно не хватит. Тебе все равно придется А, сотенку. мне сколько, да. Сотку придется все равно закидывать. 50 рублей 2 минуты. Охренеть. Губку тут забыл. Вот я тебе про что и говорил. Блин, ну когда покажи. Проверил лайфхак? Сомни ее вот так вот, всю. Вот так сейчас делать. Да блин, что так не? А у тебя другой нету? Не, вообще ничего. Не, у меня другие есть, а ты попробовала? Помни, да, вот так прям сильно ее помни. Сейчас вам нет, вообще не примет. Во. Что, встречаемся на яме? Да, что, как, нормально? Да, четко помыл. Правда, вот это вообще колесо ушлепское. Все ржавое вообще. Я не... Вообще зачет. Патрики вообще чистые, офигенно смотрятся, да. Хочешь немножко постой, пускай стечет, либо поехали сразу. Сейчас сразу поедем? Да, а так вообще смотрится четко. Да. С фоткой. Хочешь Да, кстати. на послемойке. Бомба. Сейчас фоткал? Да. Ну что, все, едем тогда на этот? Да, давай. Давай, все. Мы уже на эстакаду приехали. Забыли, что я это получил до конца. Ой, блин, высотка капец просто. Ну хорошо, хоть народа-то нету. Ну что там? Да, сейчас давай, я пойду оплачу. Что, 100 рублей будем на этот брать? На 15 минут? Ну да. Или еще посмотрим, что там поковыряемся? Посмотрим, да. Загнали мы уже Жигу на эстакаду, вроде бы завели ее, посмотрели, и теперь никакого у нас шума нет в районе коробки. Ну, точнее не шума, а какой-то стук был в районе коробки непонятный, не знаю. Мы вот поэтому заехали на эстакаду посмотреть, что это было. Вроде бы все нормально. Вот уже Жига работает минут 5, ничего нету, не слышно. Хер его знает, пацаны, короче, я не знаю, что это было, но точно был стук где-то вот здесь вот. Для вас с братом мы решили сделать такой небольшой подгончик. Кто с Москвы, мы поменяли бампер на Жиге, точно такой же поставили. Поменяли мы его не из-за того, что он такой какой-то ушатанный, угандошенный, просто поменяли, он чуть вот здесь помятый, да и мы просто, в принципе, купили давно уже бампер и решили из него сделать такой же. Мы оставим этот бампер вот здесь, на этой эстакаде, где загоняли Жигу. Геолокацию, местоположения вы можете посмотреть у брата в группе, я оставлю ее в описании под этим выпуском. Значит, брат оставляет геолокацию места, вы приезжаете, забираете. Оставляем мы его, смотрите, где, пойдемте. Вот, смотрите, бампер нормальный, четкий, то есть, ну тут есть небольшой косячок, может, возможно, кому-то он пригодится, он смотрится охрененно просто, смотрите, какие у меня руки. Вообще все черные, а чем такой черный? А, он от выхлопа, от выхлопа, ни хрена да, себе. прожгло. Смотрите, где оставляем бампер. Значит, геолокацию я вам сказал. Посмотрите у брата в группе ВКонтакте. Я ее оставлю в описании под этим выпуском. Значит, смотрите. Приезжаете, вот видите эстакаду вот эту вот. Обходите ее. Вот. Здесь такая вот хреновина, потолок какой-то валяется. Мы его почему не убираем на видное место, чтобы его не с***ли. Вот сюда, смотрите, пацан. Отъем бампер. Вот так вот накрываем. Приезжайте по точке, открываете, хопа, а здесь, бляха-муха, бампер лежит на Жигу, на вашу. Поэтому все, пацаны, давайте, короче, дерзайте. Кому нужно, кто с Москвы, приезжайте, забирайте, нам не жалко. Вот. А если вам понравится такое, то
В следующий раз мы что-то у нас, если еще останется на жиге, мы будем вам оставлять. Вы просто приезжаете, будете забирать. Какой ништяк нашли, висит на дереве. Лямба. Ну, кстати, 12-очная, 4-пиновая. 12-очная, 10-очная. Такую же, как мы на жигу ставили, правильно же? Кто-то оставил, менял. 100 пудов она неисправная. Ну-ка. Просто интересно посмотреть. Такая же вроде бы, да? Ну да, прям точно такая же почти. Видать, кто-то менял. Прям тут ее на деревце оставил. Не стал заморачиваться, повесил. А может, она рабочая, хрен его знает. Тут и обратно ее повесим. Ребят, заехали в Авто49 купить пистоны. Нашли их. 10 штучек купим чисто. По 5 рублей они там вроде стоят, да? Да, 5 рублей. 5 рублей. Сейчас еще посмотрим, что здесь есть годного. Купили мы пистоны, вот они. Все, значит, тут 10 штук нам хватит. А то у нас, получается, в передних дверях обшивки есть закреплены, а задних нет. Они у нас валяются просто сзади, мешается. Вот, сейчас их приедем к дому. Там закрепим. Я вот сюда их тогда высыплю. Ну все, ребята, отправляемся сейчас к дому. Там закрепляем их и все. Вот так теперь у нас все выглядит. Вот. Ну и на той стороне. Кстати, есть некоторые нюансы по этим обшивкам. У нас они, получается, от шестерки. И у них отверстия в обшивках и в дверях немного не совпадают. Так что имейте в виду. Либо пересверливаете дырки, либо, ну, как-то сажаете по-другому. На передних дверях у нас, ребят, мы уже давно их поставили. Ну и вот так вот они выглядят. Как-то они, мне кажется, немножко получше смотрятся, чем стандартные семерочные. Вот так вот. Ой, ну и все, ребят. В целом, вот такая у нас картина. Вот. Сейчас, в общем, будем уже с братом собираться домой. На улице уже потихоньку начинает темнеть. Еще, кстати, я вам забыл сказать, что пистоны мы брали от 8-ки, потому что от классики не было. Но они подходят 100%. Ну что, ребят, на сегодня у нас выпуск закончен. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем до новых выпусков. Всем пока.